Привет, Украина. С вами Полина Лагунова и вечернее шоу на М1. Поп Конвер. Не знаю, готовы ли вы, но я по крайней мере точно готова рассказать вам последние новости и шоу бизнеса за неделю. Поехали. Дивіться сегодня у Pop конвейрі Открытие Google Festу. искусство не только чистое искусство, это еще такая пот и кровь. Украинские зірки проти насилля вообще некрасиво насиловать что угодно. вы ты замеж за миллионера? Думать постоянно о хорошем. О том, что я красивая, я принцесса или я королева. Как кому нравится. телепоп мюзик у Киеви. Еще не в курсе, но Дима Абризан оставил меня на хозяйство и укатил в Неаполь. И вот вам фотографии, пожалуйста. Вот он Интер нерва Какие-то ругательства, наверное, написаны. Один а пока без женщин. А вот Дима примеряется. А где он находится? Я, конечно, сейчас будет стыдно, но я даже понятия не имею, что это за здание. Дима приедет и расскажет. Ну и самая провокационная фотография с девушкой, Дима. Это он меня отомстил за то, что я на Казантипе вышла замуж. Негодяй, вот по приезду, Дима, я тебе сделаю. Ну а мы не могли пропустить открытие фестиваля Google Fest И вооружившись камерой и микрофоном, помчали туда. Все подробности смотрите прямо сейчас. Вистави, концерти, кінопокази, воркшопи та лекції. «Гогольфест-2013» стартував. А поп-конвеєр вкотре переконався. Мистецтво починається з руїн. Другий рік поспіль фестиваль проходить у промзоні на території колишнього заводу. Але такий присмак індастріал не те, щоб не відлякує поціновувачів мистецтва. Навпаки, приваблює дедалі більшу кількість відвідувачів. Очі нога експозицій захватовою заставляют задуматися: єдине, що плохо нету хорошого описания самої ідеї, то тобто, иногда можно видеть только названня і автора. Тобто, можливо, якщо було объяснение, було б намного понятнее и интереснее. А ми вже подумали, що це у нас параноя, адже знайти бодай, якусь загальну концепцію усіх експозицій Гогольфесту, Фесту ідея, м'яко кажучи, безнадійна. Это не нужно понимать. Это, Знаете, как в том фильме, это нужно чувствовать. То есть вы просто это смотрите на это, и если у вас есть какие-то ощущения по этому поводу, это замечательно. Если нет, ну что ж, тогда это не ваше. Наше чини сказать и важко. Однак, не значит, ты працю работу организаторов поп-конвейер никак не видишь. Адже за короткий час им удалось перетворити занадбаный завод в арт-объект. Сегодня я здесь самого утра я убедилась, что все делают сами, начиная от стульев до каких-то прекрасных экспозиций. То есть это очень здорово, потому что, оказывается, искусство — это только, не только чистое искусство, это еще такое пот и кровь. Сдается, что кровь и пит тут лилися просто скрізь. Наведь бар трохи зачепило. Наш бар построен из э, отходов. То есть это замечательный пример ресайклинга и полета архитектурной мысли. Делали ребята-архитекторы. До того ж, після відвідин такого храму Грінпісу сприймати сучасне мистецтво здається значно легше. Ми зараз знаходимося в трезвому умі, і деякі речі до нас доходять. От, ну, можливо, там хтось під якимись іншими средствами у нього свої картини відкриваються нові. Ну, Но краще підготуватися. на трезвый мозг тяжело, но вот если немножечко там 50, 100, 200, вот тогда уже легче становится. Идеальная точка, в которой надо воспринимать современное искусство, это бар. Uh, Современное искусство настигне тебе где угодно: в сортирі, в ванной, в, в бара особенно. Іскування... Uh, Як ви вже певно здогадалися, вельми шановного продюсера Білборд, ми також знайшли біля бару. Та здається, навіть алкогольна панацея інколи без сила. І питання сприйняття сучасного мистецтва так і залишилось для поп конвейера відкритим. Увидел, услышал женщин каких-то. Меня спросили друзья, а как называется этот стиль музыки? Это этно, панк. Я сказал, этот стиль музыки называется девчонкам замуж пора.